Владимирская икона Божьей Матери написана евангелистом Лукой на доске от стола, за которым трапезовал Спаситель с Пречистой Матерью и с праведным Иосифом. До 450 года этот образ ладыщицы пребывал в Иерусалиме, а затем был перенесен в Константинополь. В первой половине 12-го столетия патриарх Царьграда послал икону в дар великому князю Юрию Долгорукому, который поставил образ в Ижгородском девичьем монастыре под Киевом в 1155 году выжгород стал уделом князя Андрея Боголюбского сына Юрия Долгорукова, решив переселиться на родную для него суздальскую землю, князь взял с собой икону. И вот когда они приехали в город, приехали в город Владимир, то Постоянно перед этой иконой князь Андрей молился, также отслужили молебен в, город, в Граде Владимире и потом двинулись дальше. Но отъехав в верст 10 от Владимира, лошади встали, никакого движения не, никак не могли их заставить идти дальше. Тогда Андрей Боголюбский упал перед иконой Божьей Матери, и ему явилась Пресвятая Богородица и повелела оставить икону в Граде Владимире и на месте лошади остановились устроить монастырь в честь успения пресвятой богородицы Князь поставил икону во Владимире с этого времени, с 1160 года она получила наименование Владимирская. В 1395 году хан Тамерлан достиг Рязанских пределов, взял город Елец и, направляясь к Москве, приблизился к берегам Дона. Великий князь Василий Дмитриевич вышел с войском к Коломне и остановился на берегу Аки. Во Владимир, где находилась прославленная чудотворная икона, было послано духовенство. После литургии молебна в праздник Успения Пресвятой Богородицы духовенство приняло икону и с крестным ходом понесло ее к Москве. Бесчисленное множество народа по обеим сторонам дороги, стоя на коленях молила Матерь Божия, спаси землю русскую. На кучковом поле тогда уже приблизились туда войска Тамерлана, и Тамерлан ночью спал в своем шатре, и ему было видение. С высокой горы спускались святители с золотыми жезлами и Пресвятая Бого... пречистая дева в золотом сиянии. И вот она повелела ему немедленно покинуть пределы. России пределы Руси и Тамерлан, когда утром проснулся, он призвал знающих людей, и знающие люди ему объяснили это видение, что это дева является Божьей матерью и которая покровительствует Руси и Тогда Тамерлан повернул свои войска и ушел без боя. Память чудесного избавления русской земли от Тамерлана на Кучковом поле, где была встречена икона, построили Сретенский монастырь. Празднество в честь Владимирской иконы совершается три раза в году – 21 мая, 23 июня и 26 августа по старому стилю. Благодарность за троекратное избавление с ее помощью нашего Отечества от врагов. На этой седмице следующее богослужение. В среду в 10 часов утра состоится чтение кафедры по крову Пресвятой Владычицы Нашей Богородицы. Также в пятницу в 17 часов вечера в нашем храме состоится вечернее богослужение. Также в больничном храме тоже в 17 часов вечера состоится вечернее богослужение. В субботу в 8.30 утра состоится божественная литургия и в нашем храме, и в больничном храме, в честь Великом ученике святителя Пантеримана. В субботу вечером состоится вечернее богослужение в 17 часов вечера. И в воскресенье в 8.30 утра состоится божественная литургия. Также в воскресенье в 17 часов вечера состоится вечернее богослужение. Также в понедельник, 7 июля, в 8.30 утра состоится божественная литургия и в час дня состоится водосвятный молебен на Ильинском источнике. И также, если будут желающие, там будет состоит, состо, также состоится таинство крещения.